Добрый день, друзья! Давайте возьмемся с вами за этот молоточек. Он очень прикольный, я привез его из Питера, уже показывал и говорил об этом. И стоил он там 100-150 рублей, но это как бы не сумма. Вот. А как оказывается, он не такой уж частый гость. И единственное, где я нашел такой вот подобный молоточек, это мешок. То есть известный интернет-аукцион мешок. Я уже не помню, сколько он там стоит, это не важно. Смысл в том, что он не частый гость ни на Авито, а если учитывать его клеймо, никто мне не может подсказать, что означает РТО. Или это ремонтно-техническое обслуживание, или что. Ну, до сих пор никто не знает, я тоже не понимаю. Но я думаю, что я положу его на полку. Он классный, маленький, и есть желание повозиться с ним, сделать его классно, чистенько, гладенько, и положить его на шкафчик. Пусть будет, потому что он довольно редкий, как мне кажется. Если все-таки кто-то знает, подскажите. По клейму, тип молотка с гвоздодером очень маленький. Мне кажется, есть люди называют его сапожным. Мне все-таки кажется, что это не сапожный, а какой-то плотницкий, столярный. Вот, проблемы. Здесь, конечно, немножко нужно будет гвоздодер привести в порядок. Есть заусенцы и довольно сильные. Есть на самом корпусе тоже ряд проблем. Здесь есть проблема. Вот здесь вот сильные вмятины, но так как я хочу оставить клеймо, придется, наверное, их оставить. Потому что, здесь можно их аккуратно вокруг вылезать. Вот, но клеймо, оно не вмятое, оно наоборот выпуклое. И можно зацепить. В любом случае, идеально красиво не получится сделать. Наверное, я попробую эту часть оставить. В процессе поймем. Здесь нужно будет точно так же привести в порядок стакан. Вот. И боек. Боек в относительно неплохом состоянии, но, конечно, проблемы есть у него. Точно такие же вмятины. Есть где повозиться. И как повозиться. И это нужно делать более-менее аккуратно. Вот этим мы с вами и займемся. По стандарту кину в лимонку, я уже не буду показывать, как я это делаю. Пожалуйста, смотрите видео. Я часто показываю именно подробно. Люди уже говорят, мы это все знаем. Замечательно. Плюс есть на канале отдельное видео про лимонную кислоту. Я кину подсказку. Пожалуйста, смотрите. Это я просто буквально кину его и потом покажу, какой результат уже был. Итак, в лимонную кислоту для начала. И пошло-поехало. Оставляем на ночь. И утром поймем уже состояние. Итак, давайте вытаскивать молоточек. Где-то около суток он был. Я его только один раз брал. И его немножко ему помогал щеточкой. И вот он практически полностью, почти в идеале. Вот у него все в порядке. Все, я даже уже не вижу следов. Понятное дело, у нас вот появились эти вмятины, но они не появились, а они открылись. И вот здесь вот единственное место. Но так как я буду здесь полировать, то я думаю, да и не буду я вот выковыривать оттуда эту лимонную кислоту. Лимонной кислотой оставим.
Вот еще немного послизываю. И все будет путем. Можно оставлять. Здесь такого дикого зеркала не нужно, 400 хватит. Решил остановиться на 400, потому что слышал, что если вообще полировать зеркало, то будет плохо для воронения раствор ложится. Поэтому решил на 400 остановиться. Может быть, еще немножко почищу, но уже так, местами. Здесь есть яма, я ее просто оставлю, потому что не снимать же еще дополнительно слой, чтобы это все выровнять. На данный момент оно более-менее все ровно. Давайте немного пройдемся щеткой по металлу, мягкой латунной. Вот, и уже будем, пока голову мы оставлять, будем, наверное, насаживать. А воронить потом очень аккуратно, когда пойдет раствор, он едет в пути. Я очень аккуратно тампоном или ватной палочкой буду аккуратно его воронить. Помните топорик, который я тогда с закалкой накосячил в процессе эксперимента и перекаливал? Это от него рукоятка. И, кстати, вот вам пример пропитки. Здесь вот видно, насколько здесь на сантиметр, на полтора, даже где-то на 2 вошла в древесину. Вот сухая непропитанная часть посерединке. И вот как сильно оно пропитало. Это вот когда мы говорим о том, пропитка правильная или неправильная маслом. Или там ваточкой вот так макнули и типа защитили рукоятку. Чистая показуха сетевая. И вот пропитка, насколько оно вошла в древесину и защитила ее. Она до сих пор липкая, к ней все он прилипает. Но это как бы рабочий инструмент. Я хочу сделать рукоятку для молотка из этой древесины, из этой рукоятки. Минус, конечно, в том, что я запарюсь это все шкурить. Будет налипать моментально масло, но что-нибудь да сделаю. Сейчас спилю кусочек и буду из нее делать. Итак, вначале будем заниматься насадкой головы молотка, а потом уже будем, исходя уже из набитой головы, будем аккуратно вытачивать рукоятку. У нас для этого есть вот этот вот инструментик. Его я уже много раз показывал, есть отдельное видео. Вот он. Мощь. И есть старый добрый дедов скобель. Тоже великолепный инструмент. Рекомендую. Вот ими мы и будем пользоваться. Начинаем потихоньку насаживать голову, и там уже будем соосность потихоньку искать, чтобы у нас и рукоятка была по одной оси, и голова, потому что здесь очень легко, когда условий нет, очень легко промазать. И у тебя будет она такая развернутая. Вот она у меня уже немножко идет не по оси, но здесь очень много места, есть где разгуляться, и я уже буду выравнивать по факту, уже в реальном времени после насадки. Вот почему я вначале насаживаю, а потом все остальное только подгоняю. Ну и вот. Вот у нас с учетом того, что здесь проушина шире сверху на миллиметр, там полтора. Вот у нас уже и насадка получилась. И достаточно плотная. Все.
Это мы будем уже расклинивать, насаживать аккуратненько. И исходя из этого я попробую все-таки на 3 клина очень аккуратно посадить. И уже от этого потом по факту всю остальную рукоятку я буду подгонять. Потому что ось я уже немножко прощелкал, но здесь есть запас. Но это неизбежно, вот когда нет условий, тут и света нет. Тяжело без хорошей мастерской. Поэтому я буду подгонять ее по факту. Я думаю, что это получится более-менее достойно. Все, сейчас будем делать пропилы и расклинивать. Пропилы неплохие, но здесь повело пилу, опять же, потому что нет места, тут совсем локтем бился. И вот ее пилу повело. Если лопнет, я сделаю, естественно, отверстие. Если лопнет, будем менять рукоять. Не проблема. Если не лопнет, будет держаться замечательно. Вот и проверим. Есть. Отверстие есть. Все хорошо, немножко это все дело подчищаем, вот эти все заусенцы, и будем подготавливать клинья. Подготовил клинья, будем пробовать забивать. Лопнет, так лопнет. Стандартно. Клей ПВА. Не стесняемся. Клей никогда не жалейте. Есть. И последний. А его вот так. Так. И погнали. Все. Все, что нужно, зашло. И ничего не лопнуло. По крайней мере, по звуку не слышал. Сейчас будем смотреть. Итак, давайте глянем. Ага. Все, сейчас оно еще будет немножко расходиться. Так. Смотрим. Не лопнуло. Не лопнуло. Да вроде бы нет. Я не пойму. На первый взгляд нет. Мне кажется, все-таки нет трещин. Оно бы пошло дальше. Все, даем этому просохнуть делу. Хотя бы минут 15-20. Можно потихоньку отпиливать. Остальное пусть высыхает до самого конца. И я потом аккуратненько шлифану. Хочу сделать вот тоже по линии самого молоточка. Вот так вот наискосочек сделать аккуратненько. Итак, предварительно почистив, вот такой расклин у нас получился. Но расклин, дай боже, как по мне, реально такой жесткий получился. Я думаю, что держать он будет отлично. Я уже какие-то лишние эти детали буду снимать скобелем. И там потихоньку будем думать. Я еще подумаю, какую именно форму я хочу сделать. Возможно, сделаю такую вот, как делают из фибергласа там, или пластика, или резины. Она такая, ну как бы каплеобразная такая, вот она здесь закругляется, здесь она будет более тоненькая. Ну посмотрим. Дерево, оно не такое крепкое, я думаю, сильно тонкую делать не будем.
Здесь потихоньку можно вот так снимать. Но здесь в любом случае надо добиться какой-никакой симметрии. Ну и вот у нас уже, да, уже лучше. Еще надо здесь снимать. И так потихоньку вот у нас начинает уже появляться рукоятка. Я хочу здесь сделать более изящную такую шею в рукоятке. И здесь идет на расширение. Вот как фиброгласовые эти обрезиненные современные рукоятки, пластиковые. Вот они здесь тоненькие. Деревянные такие тоже делают. Вот здесь тоненько, здесь идет на расширение. Хочу как бы молоточек изящный, и мне хотелось бы, чтобы и рукоятка у него была изящная. Возьмем немножко вот эти закругления, сделаем. Есть вот такой прашпиль. Единственное, нету, конечно, у меня полукруглого, широкого такого, плоского полукруглого. Но будем таким. Сделать здесь небольшие какие-то отверстия такие. Закругления, потому что боюсь переборщить с кобелем. Вот примерно на таком результате я решил остановиться. Да, она немного громоздкая, но я решил, лучше я уже оставлю немножко ее громоздкой. В руке она удобна. Лежит все хорошо. Да, немножко боек маленький. Рукоятка чуть-чуть непропорциональная, но я решил, лучше я оставлю ее немножко больше, чем запарю. Потому что если я где-то сильно или срежу, или там сточу, спилю, все, ну это запор рукоятки будет просто. Или сколю, если скол, это все, это приехали. Поэтому я решил вот оставить. Плюс еще крупной наждачкой я пройдусь. Будет все, шлифовка полностью. И еще немного ее спилю, сточу, сошлифую. Решил вот на таком этапе закончить шлифование. Честно говоря, запарился. Есть заусенцы, есть огрехи, но мне кажется, этого достаточно. И вот у нас расклин. Расклин получился вполне достойный. Вот сделал примерно вот на таком уровне. Более-менее параллельно вот этой вот грани. Все, дальше масло и хорошенько пропитывать. И будет лежать, ждать, пока приедет раствор для воронения, и будем воронить железку. Так, и погнали маслом. Вот в натуральном цвете будет очень симпатично. Не стесняемся, заливаем. Ну, а как обычно, не стесняемся, мажем, пропитываем. Цвет получается очень красивый, натуральный. Я так думаю, что рукоятка это ясень. Мне подсказывали тоже на ютубе. Вот такая вот полосатая. Сейчас, вот. Вот такая полосатая, это ясень. Ну, честно говоря, спорить не буду, потому что не могу. У нас в основном бук и дуб. Поэтому ясень у нас не используется как древесина для рукояток, вернее, очень редко. Это как на материке тоже, все используют березу. Очень часто на материке береза.
У нас березы нет вообще. Еле-еле у кого-то там в саду какая-то чахленькая, дохленькая. У нас очень жарко для березок. И они, получается, еле живые. И вот здесь вот тоже. Ну, вполне достойно получается. Все. И у нас рукоятка уже будет защищена. Вот так. И сам молоточек, потому что у нас капает, оно начинает ржаветь. Все, теперь не страшно. Итак, давайте посмотрим на финальный результат. Масло полностью впиталось в рукоятку. Я перед тем, как оставил на ночь, еще раз хорошенько толстым слоем промаслил. И оно впиталось полностью. И железка тоже. Результат мне нравится. Вот именно в таком виде. Я немножко сейчас газетой уже доведу. Уберу лишнее масло, особенно железки, потому что, естественно, железо оно не впитывается. И уже посмотрим поближе, что у нас получилось. И в таком виде, пока я уезжаю в командировку дня на 4 по работе, на съемки. И вот будет ждать, как раз раствор для воронения приедет. И мы его, молоточек, еще и сделаем темным и красивым. Но пока будет лежать вот так, в таком виде на шкафчике. Мне, честно говоря, очень по душе. Сейчас я полностью вытру и покажу. Вот так он выглядит целиком. Очень симпатично получилось. И цвет натуральный мне по душе. И текстура тоже есть. Да, полосатая. Я не скажу, что я такой дико поклонник вот такой вот полосатой текстуры. Но она есть, она красивая, она натуральная. И красивый тоже в металлическом цвете, но он еще будет темный. И вот в таком виде мы пока покладем его, положим его на шкафчик и будет ждать. И после воронения, вот он у меня будет на хранении на шкафчике в тепле, там где сухо. Потому что молоток довольно редкий, я буквально только один нашел похожий. И все же, если кто-то знает, что означает, сейчас покажу покрупнее. Если кто-то знает, что означает РТО, клеймо, подскажите. Пока никаких результатов я не нашел. Единственная моя версия — это ремонтно-техническое обслуживание, аббревиатура. Но я точно знать никак не могу. По всему остальному вполне замечательно получилось. И формой рукоятки я тоже очень доволен. Вот такая красота. Ждем, когда приедет раствор для воронения.